Иванович Чуковский «Тараканище». Часть первая. Ехали медведи на велосипеде, а за ними кот задом наперед, а за ним комарики на воздушном шарике, а за ними раки на хромой собаке, волки на кобыле, львы в автомобиле, зайчики в трамвайчике, жаба на метле. Едут и смеются, пряники жуют. Вдруг из подворотни страшный великан, рыжий усатый таракан. Таракан, таракан, тараканище! Он кричит и рычит, и усами шевелит. Погодите, не спешите, я вас мигом проглочу. Проглочу, проглочу, не помилую. Звери задрожали, в обморок упали. Волки от испуга скушали друг друга. Бедный крокодил жабу проглотил, а слониха вся дрожа так и села на ежа. Только раки-забияки не боятся бою драки, хоть и пятятся назад, но усами шевелят, кричат великану усатому. Не кричи, не рычи, мы и сами усачи, можем мы и сами шевелить усами. Ищ, и назад еще дальше попятимся. И сказал гипопотам, крокодилам и китам, кто злодея не боится и с чудовищем сразится, я тому богатырю двух лягушек подарю и еловую шишку пожалую. Не боимся мы его, великана твоего, мы зубами, мы клыками, мы копытами его. И веселую гурьбой звери кинулись в бой. Но увидев осача, усача, ай-яй-яй, звери дали стрекача, ай-яй-яй. По лесам, по полям разбежались, тараканьих усов испугались. И вскричал гипопотам, что за стыд, что за срам? Эй, быки и носороги, выходите из берлоги, и врага на рога поднимите-ка. Но быки и носороги отвечают из берлоги: мы врага бы на рога бы, только шкура дорога, и рога нынче тоже не дешевы. И сидят и дрожат под кусточками, за болотными прячутся кочками. Крокодилы в крапиву забились, и в канаве слоны схоронились. Только и слышно, как зубы стучат, только и видно, как уши. А лихие обезьяны подхватили чемоданы, и скорее со всех ног наутек. И акула увильнула, только хвостиком махнула, а за ней каракатица так и пятится, так и пятится. Часть вторая. Вот и стал таракан победителем, и лесов и полей повелителем покорились о звере усатом, чтоб ему провалиться проклятому. А он между ними похаживает, золоченое брюхо поглаживает,